Здравствуйте, дорогие друзья! Вот у меня здесь моя любимая машина Citroen C4 Picasso. Ему 12 лет. Честный совершенно пробег у него 133 182 километра. И буквально недавно у него появился какой-то загадочный эффект, проявляющийся при вращении руля. Звук появился, скрип. Сейчас давайте послушаем, попробуем. Видите, он зависит от скорости вращения руля. Быстро кручу, он интенсивнее. Медленнее кручу, он так тоже потише. Какой-то как треск, скрип, непонятно что это. По ощущению он скрипит откуда-то спереди, слева. Вот, если руль повернуть, вот так вот крепко держать, чтобы он не вращался ни влево, ни вправо, и просто поехать, никаких звуков не будет, все будет тихо, хорошо, прекрасно. Именно при самом вращении руля звук раздается. Что это такое, кто знает, пишите.